И вот мы узнали, что вы совсем недавно стали снова разводить кроликов, да? Да. Нет, подождите, я вообще ничего не Не, ну перепутал. если разводим, значит разводим не только кроликов, но много кого разводим, короче. Не, ну вы разводите, я не перепутал. Разводим всех подряд, да. Кролики. Это не только ценный мех, но и 3-4 килограмма диетического, легко усвояемого мяса. Иван Алексеевич,